За прошлые сутки поступило семеро тяжелых раненых. Все они прошли через реанимационный зал, через операционную. Только к утру всем оказали помощь в полном объеме. Девушка 25 лет, Ирина. Она была с инструктор. С группой и бойцов они подорвались на ФУАСе. Ей оторвала обе ноги, проникающие ранения в глаз оказали ей первую помощь в 66-м воскресенье и доставили к нам к девушке огромная кровопотеря. Она только в 9 утра пришла в сознание на аппарате искусственной вентиляции легких. Состояние крайне тяжелое. Мы стараемся ее спасти. По сути, она была человеком, который оказывал первую помощь на поле боя. Там и парамедики, и медсестра, и врач. Десятки бойцов она спасла, спасла на поле боя. Они приехали ее провидывать сегодня. Посмотрели через окошко, потому что то состояние, которое у нее есть, не позволяет к общению. У нас со Львовской области то, что она с первого курса с медицинского института ушла на фронт. Знаю то, что она всю жизнь хотела спасать людей, хотела быть врачом так получилось, что сейчас надо думать, как надо спасти ее. И я очень благодарен нашим военным врачам, которые успели все-таки при таком тяжелом ранении ее стабилизировать. Хотя в состоянии комы, но она была доставлена в больницу Мещикова, и тут мы уже можем ее нормально лечить.